Меня зовут Артем. Я сменный смотритель маяка. Или, как нас называют, хранитель одиночества. После нескольких лет работы на материке меня перевели на удаленную, почти мифическую точку. Маяк — скорбящая башня, стоящий на неприветливом скалистом мысе, где-то на самом краю Белого моря. Это место было овеяно дурной славой. Два последних смотрителя, отец и сын, пропали полгода назад. Просто исчезли. Их лодка осталась на привязи, двери маяка были заперты изнутри, а свет горел, как ни в чем не бывало. Официально — несчастный случай. Неофициально — здесь что-то не так. Название «Скорбящая башня» маяк получил не просто так. Береговая линия здесь настоящий убийца кораблей, и постоянный туман, окутывавший мыс, делал его видимым лишь на несколько часов в сутки. Местные жители, которых я встретил в единственном рыбацком поселке перед отправкой, не сказали мне ни слова, только молча отводили глаза и крестились, когда я произносил название маяка. На берегу меня ждал мой новый напарник, Виктор. Он был старше меня лет на 30, массивный, с обветренным лицом и глазами полными усталой, непроницаемой печали. Он был здесь до того, как пропали прежние смотрители, и вернулся сразу после их исчезновения, чтобы поддержать работу башни, пока не найдут постоянную замену. Его молчание было тяжелее любого слова. Он не поздоровался, а лишь кивнул на мой баул. «Свет горит, башня работает. И это главное». Это были первые и единственные слова, которые я услышал от него за первые полчаса. В его голосе не было усталости, только какая-то роковая обреченность. Мы поднялись по крутой винтовой лестнице. Внутри маяк был безупречно чист, но атмосфера была гнетущей, насыщенной запахом соли, машинного масла и чем-то еще, сыростью и холодом, который не зависел от внешней температуры. Даже в сердце маяка, где должно быть тепло от работающего механизма, я чувствовал этот проникающий холод. Наконец, мы поднялись в самый верхний отсек, где стоял огромный, сложный механизм линз и горелки. Свет, исходящий от него, был не просто ярким, он был давлющим. Я подошел к толстому стеклу, за которым вращались линзы, и мне показалось, что я слышу слабый, «Странный гул», — заметил я, пытаясь разрядить обстановку. Виктор, который в этот момент протирал одну из линз с фанатичным усердием, даже не повернулся. «Это башня. Она живет по своим правилам», — сухо ответил он. Я вернулся в свою маленькую каюту, которая располагалась этажом ниже. Мебель была старая, но чистая. Я пытался настроить радио, но, как и ожидал, из-за удаленности и особенностей скальной породы эфир был мертв. Когда я лег спать, в комнате было абсолютно тихо, но через пару часов я проснулся от того самого ритма. Он был громче, чем раньше, и шел откуда-то изнутри стен. Это был не гул и не скрежет, это был монотонный глухой стук, не механический, похожий на медленные тяжелые удары сердца, бьющегося глубоко внутри каменной башни. Я встал, вышел в коридор. Стук был отчетливым. Я прислонился ухом к холодной стене и почувствовал слабую вибрацию. Это было пугающе. Я пошел к Виктору, чтобы спросить, что это за звук, но его каюта была пуста. Я поднялся наверх. Виктор стоял у окна с линзами, не двигаясь, его взгляд был прикурен к туману. И стук продолжался, и теперь он, казалось, был не просто ритмом, он был сигналом. Я подошел к Виктору, который стоял у фонаря, и тихо спросил: «Виктор, ты слышишь этот стук? Он идет из стен. Что это?» Виктор медленно повернул голову. Его глаза были покрасневшими, а лицо напряженным. Он посмотрел на меня так, словно я сказал что-то невероятно глупое, и снова отвернулся к окну. «Это башня. Я же сказал. Не обращай внимания, иди спи. Завтра будешь протирать бронзу». В его голосе не было враждебности, только пугающая отстраненность. Я понял, что от него ответа не добьюсь. Стук нарастал, превращаясь в навязчивый, давящий ритм. Я вернулся в коридор и начал искать источник звука. Прислоняя ухо к разным участкам стены, я понял, звук идет не из верхних этажей, а из-под фундамента, снизу.
Я спустился на самый нижний, технический этаж, где располагались склады и насосная станция. Здесь стук был громче, но он был заглушен работой старых дизельных двигателей, обеспечивающих работу маяка. Однако я почувствовал здесь нечто другое. Кроме запаха масла и сырости, здесь витал резкий неприятный запах гнили и озона, как после удара молнии. И здесь я обнаружил кое-что странное. Насосная станция, отвечающая за откачку грунтовых вод, работала в постоянном режиме, хотя внешняя погода была сухой. И вода, которую она откачивала, была не просто пресной. На ней плавали небольшие тонкие белые пленки, похожие на лишайник или плесень, но не органического вида. И что самое удивительное, стены на этом уровне были постоянно мокрыми, как будто вода просачивалась сквозь каменную кладку. Я попытался рассмотреть основание стены, где шум был самым громким. Дизельные двигатели заглушали его, но если прислушаться, можно было уловить. Стук не был равномерным. Он был сложным, состоящим из 2 ударов подряд, паузы и затем еще одного удара. Тук, тук, тук. Это был не механический сбой. Это был ритм. Я вернулся в главный жилой корпус. Утром туман сгустился настолько, что башня, казалось, висела в пустоте. Виктор молча сидел за столом, ел овсянку и читал старый потрепанный журнал. Я, стараясь говорить спокойно, сказал: «Виктор, в подвале идет странный стук, и стены мокрые. Насос работает постоянно». Виктор поднял на меня свои усталые красные глаза. «Море. Оно не любит, когда ему светят в глаза», — только и сказал он, после чего вернулся к чтению своего журнала. «А что это за журнал?» — спросил я. Он слегка вздрогнул, но нехотя протянул его мне. Это был бортовой журнал, который вел пропавший смотритель, Андрей. Журнал был исписан обычным ровным почерком. Последние записи датировались днем, когда он исчез. Я открыл его и сразу почувствовал тяжелый и неприятный холодок. Записи поначалу были рутинными. Протер линзы, заменил масло, туман. 14 часов. Но затем, примерно за месяц до исчезновения, тон начал меняться. Запись. Снова слышу этот ритм. 2 удара, пауза, удар. Пытался понять, где. Виктор говорит, что это ветер. Я знаю, что нет. Это идет из-под нас. Запись. Свет. Он начал меняться. Он не белый. Я вижу в нем цвета. Я не зовут. Запись. Стены. Они плачут. Ночью я видел в насосной станции, как вода пытается подняться, но насос ее не пускает. Она пахнет гнилью. Я не хочу больше ее откачивать. Я почувствовал, как сердце ухнуло. Журнал Андрея стал для меня единственным ключом к пониманию того, что происходит. Виктор не говорил ни слова, погрузившись в молчаливое, отрешенное ожидание. Я продолжал изучать записи, которые становились все более хаотичными и пугающими. Андрей, очевидно, боролся с реальностью. Последние записи Андрея. Сегодня я видел их, в стекле фонаря. Это не мое отражение, это глаза. Огромные черные, как омут. Они смотрят на меня из света. Они хотят, чтобы я выключил его. Они хотят, чтобы тьма поглотила нас. Последняя запись, написанная карандашом, неровным почерком, словно в лихорадке. Вода поднимается, она стучит. Стук — это их язык. Тук, тук, тук. Он говорит: «Открой». Виктор, он не слышит. Я посмотрел вниз, на море. Туман рассеялся, и вода была черной, тяжелой, свинцовой. Я внимательно всмотрелся в волны, и в этот момент я увидел то, что Андрей описывал в журнале. Глаза. Это были не глаза в привычном смысле слова. Это были 2 огромных, идеально круглых пятна темного, черного цвета, которые на мгновение всплыли на поверхности воды, а затем тут же исчезли под волнами.
Они были слишком большими, чтобы принадлежать киту или акуле. Это было нечто иное, нечто огромное, которое находилось прямо под нами, в холодной глубине. И оно смотрело. Я отпрянул от окна, сердце бешено колотилось в груди. Виктор, который стоял за мной, медленно произнес, не глядя на меня: «Насос». Он снова остановился. «Иди, Артем, запусти его. Вода не любит». Я подошел к основанию стены. Вода, которую должен был откачивать насос, не просто просачивалась. Она хлыстала через несколько трещин в фундаменте, смешиваясь с грязью и ржавчиной. И она была неестественно черной. В ней не было тех белых пленок, которые я видел ранее. Зато прямо из одной из трещин, в толще воды, я увидел движение. Это была не рыба. Это была тонкая, длинная белая нить, которая двигалась с невероятной скоростью, словно щупальце, исследуя воздух. Она тут же втянулась обратно, как только я посветил на нее фонарем. Я понял, что Андрей был прав. Маяк — это не просто свет, это приманка, и что-то огромное, живое находится прямо под нами, внутри скалы, и оно пытается пробиться наверх. Я с невероятными усилиями запустил насосную станцию. Двигатели заработали, и рев насосов заглушил стук и ужасный запах. Но я знал, это временная мера. Вода прибывала с такой скоростью, что насос едва справлялся. Я поднялся наверх. Виктор сидел за столом, держа в руках старый, пожелтевший листок. «Я знаю, что ты видел, Артем», — сказал он. Его голос был глухим. «Их глаза. Ты видел их?» Он протянул мне листок. Это была вырезка из старой газеты, датированная примерно 50 годами ранее. На ней была фотография двух молодых людей и заголовок: «Ученые пропали без вести после исследования аномальных глубин». Андрей, пропавший смотритель, был сыном одного из них. Он приехал сюда не просто работать. Он приехал найти ответы. И он их нашел. Виктор поднял глаза, и в них был страх, смешанный с почти религиозным фанатизмом. «Это не вода, Артем. Это нечто древнее. Оно здесь со времен, когда Земля еще не знала людей. Свет — это его пища. Он голоден по свету и по слуху. Он хочет, чтобы мы пели для него». Я посмотрел на него. «Пели?» — Виктор указал на фонарный отсек. «Ты заметил, что свет не гаснет, даже если мы его выключаем? Он горит сам по себе. Он живой, и он зовет». Я понял, что Виктор знал гораздо больше, чем говорил. И он был здесь не для того, чтобы поддержать работу башни. Он был здесь, чтобы кормить ее. Внезапно завыл сильный ветер. Он ударил по маяку с такой силой, что вся башня содрогнулась. «Шторм», — сказал Виктор, его голос был торжественным. «Море пришло за своим. Оно недовольно, что мы его заглушаем насосом». Я бросился к радиоприемнику. Катя, жена пропавшего Андрея, которая жила в поселке и ждала его, пыталась связаться с нами каждый день. Я должен был предупредить ее, чтобы она не приближалась к мысу. Я настроил УКВ-канал, и, к моему удивлению, эфир прорвался. Но это была не Катя. Это был искаженный шипящий голос, который звучал так, будто он исходил из-под воды. «Здесь нет света», — прошипел голос, полный боли и бесконечной тоски. «Только тьма и холод». Я понял. Маяк стал живым. Это было очевидно. Стук и смех проникали в каждую щель, заполняя сознание. Головная боль стала невыносимой. Я чувствовал, как реальность ускользает. Виктор, который до этого был просто отстраненным, теперь начал активно меняться. Он перестал говорить. Он не ел и не спал. Он проводил все время в фонарном отсеке, просто глядя на море, которое теперь было неистовым из-за начавшегося шторма.
Я видел, как Виктор, стоя у линз, медленно улыбался. Его улыбка была широкой, неестественной, и она была полна того самого голода, о котором писал Андрей. Он был одержим, поглощен сущностью. «Виктор, мы должны уходить!» — крикнул я, пытаясь достучаться до него. «Свет нас убьет! Он зовет ее!» Он медленно повернулся, и в его глазах не было Виктора. В них была черная, свинцовая тьма моря. «Уходить? Нет. Мы должны кормить ее, Артем. Она пришла. Свет зовет ее. Она хочет, чтобы мы стали светом». Он поднял руку и указал на главный фонарь. Маяк работал в автоматическом режиме. Я понял. Виктор активировал какой-то механизм. Он намеренно изменил свет, чтобы приманить сущность. Это был не просто маячный свет, это был маяк для зла. В этот момент зазвонил телефон, который связывал нас с поселком. Единственная рабочая линия, проложенная по кабелю. Я схватил трубку. Это была Нина, жена пропавшего Андрея. «Артем, что происходит? Свет! Он красный!» Андрей говорил мне, что если свет станет красным, это значит, что она пришла. Ее голос был полон паники. «Нина, оставайтесь в поселке. Ни в коем случае не приближайтесь к маяку. Виктор, он сошел с ума!» «Нет, Артем, я иду. Я должна остановить его. Я знаю, что он хотел сделать. Он хотел уничтожить фонарь!» Она бросила трубку. Я понял, что у меня всего час, прежде чем она доберется до мыса, и что Виктор не позволит мне выключить свет. Маяк стал полем боя. Я должен был остановить Виктора и погасить свет. Но главное, я должен был уничтожить саму эту приманку. Маяк содрогался от шторма и от ритма. Красный свет пульсировал, заливая весь отсек зловещим алым заревом. Ритм «тук, тук, тук» стал невыносимым. Виктор под воздействием этого света полностью преобразился. Его лицо было искажено хищной улыбкой. Он двигался тяжело, но с пугающей, нечеловеческой силой. «Ты не остановишь свет, Артем! Она ждет! Она пришла!» — прорычал он и бросился ко мне. Я увернулся и побежал вниз по винтовой лестнице. Это была сумасшедшая погоня. Лестница была крутой, скользкой, а красный пульсирующий свет делал тени неестественными и пугающими. Я чувствовал, как вся башня вибрирует, словно живое существо. Я спустился в жилой отсек. Я знал, что моя единственная надежда найти взрывчатку, которую мы привезли до демонтажа оборудования, и взорвать фонарный отсек, чтобы уничтожить источник света. Но Виктор был быстрее. Он перепрыгивал через ступеньки, и его шаги, казалось, сопровождались тем самым стуком, который шел из-под фундамента. Когда я забежал в свою каюту, чтобы найти ящик с инструментами, я увидел, что на окне, покрытым инеем, нацарапало изнутри пальцем «тук-тук, тук». В этот момент Виктор выбил дверь. Он не говорил. Он просто издал низкий утробный хрип, похожий на звук, который я слышал из радио. Я схватил стальной лом, который лежал под кроватью, и приготовился к схватке. В глазах Виктора горел красный свет фонаря. Я ударил его ломом, но он даже не вздрогнул. Его тело было неестественно твердым, словно из камня. Он схватил лом и легко вырвал его из моих рук. Я отскочил, побежал дальше, в технический отсек. «Ты не убежишь, Артем! Ты станешь светом!» — крикнул Виктор, и его голос был многослойным, с чужим шипящим эхом. Спустившись в технический отсек, я почувствовал невероятный холод, смешанный с запахом гнили. Вода прибывала, насосная станция уже не справлялась. Вода покрыла пол, и сквозь нее я видел, как из трещин в фундаменте, где шел стук, вытягиваются тонкие, белые, светящиеся нити, похожие на щупальца, и тянутся к насосам. Я понял, сущность не просто ждала. Она боролась с насосами. Она пыталась затопить маяк, чтобы остановить свет. Но Виктор, одержимый, пытался не дать ей этого сделать. Я быстро нашел ящик с взрывчаткой и детонатором. Теперь нужно было вернуться наверх. Я поднялся обратно в главный жилой корпус. Виктор стоял у лестницы, блокируя путь наверх. «Куда ты собрался, Артем?
спросил он, и его голос вернул свою человеческую тональность, но был наполнен скорбью и мольбой. «Не надо! Отдай мне это! Отдай мне свет!» Внезапно раздался стук в главную дверь маяка, которая находилась на первом этаже. Громкий, отчаянный стук. «Это Нина!» — понял я. «Она пришла!» Виктор испугался. Его одержимость на мгновение спала. Он понимал, что Нина — это не просто угроза. Она была связью со внешним миром, и ее приход мог нарушить его планы. Я воспользовался его замешательством, чтобы проскочить мимо, но Виктор тут же схватил меня за ногу. «Нет, ты не пойдешь!» В этот момент, сквозь гул шторма и стук в дверь, я услышал новый звук. Он шел не из стен, он шел из моря. Низкий, протяжный, вибрирующий гул, который заставил стекла в окнах зазвенеть. Я посмотрел в окно. Туман рассеялся, и красное свечение фонаря пробивало ночь. Прямо у подножия маяка, в неистовых волнах, что-то было. Оно было огромным. Я не мог различить форму. Это была просто черная движущаяся масса, которая казалась живой. Но она была не из плоти, она была из воды. Как будто сама вода в этом месте стала плотной и обрела сознание. И в этой черной массе, отражаясь в красном свете фонаря, горели два огромных пустых глаза. Сущность пришла. Виктор победил. Его измененный свет-приманка сработал. Я вырвался и побежал наверх. Я должен был уничтожить фонарь, пока сущность не поднялась. Я поднялся в фонарный отсек. Красный свет пульсировал, заливая все вокруг зловещим алым светом. Я чувствовал, как акустическая вибрация проникает в грудь, вызывает тошноту и боль. Я быстро прикрепил взрывчатку к основанию фонаря, к тому самому месту, где он соединялся с механизмом. В этот момент в отсек вошел Виктор. Его лицо было спокойным, но глаза горели фанатичным красным светом. «Поздно, Артем», — сказал он, и его голос был хриплым, как шелест прибоя. «Она уже здесь. Ты не можешь ее остановить. Отдай ей свет, стань светом». Виктор не стал бросаться на меня. Он медленно подошел к окну и прислонился к нему лбом. «Она здесь, Андрей», — прошептал он в стекло, обращаясь к пропавшему смотрителю. «Ты не будешь голоден. Ты нашел покой. Мы все найдем покой». Я понял, Виктор верил, что эта сущность — это спасение, что это конец их страданий, конец голода. Я схватил детонатор. «Я не стану светом, Виктор. Я его уничтожу!» Он не отреагировал. Он стоял словно статуя. Я нажал кнопку. Взрыв. Не механические, а световой и акустические. Отсек наполнился ослепительным, белым, жгучим светом, который тут же перешел в невероятный, громоподобный грохот. Стекло линзы разлетелось вдребезги. Когда свет погас, фонарный отсек был разрушен. Линзы были разбиты, а механизм искорежен. Наступила абсолютная тьма. И тишина. Я посмотрел на Виктора. Он стоял на месте. Его тело было целым, но его лицо... Его глаза были теперь пустыми, наполненными черной свинцовой жидкостью. Он упав. Но тишина была лишь иллюзией. Внезапно, снизу, из-под пола раздался последний стук. Он был медленным, тяжелым, и он был очень близко. Тук, тук, тук. Я спустился вниз к двери. Нина все еще стучала. «Артем, что там? Что случилось?» Я открыл дверь. Нина вбежала, и ее лицо было бледным от ужаса. «Андрей, свет! Он хотел его уничтожить! Я знаю! Он просил меня!» — кричала она, глядя на разрушенный маяк. Я посмотрел в сторону моря. Сущность исчезла. Но вода, которая до этого была черной, теперь была спокойной. Слишком спокойной. В этот момент мы услышали, из-под пола, из глубин раздался тот самый скрипучий шипящий голос. Он шел не из радио, он шел из стен. «Свет кончился. Теперь мы идем за вами.
Нина вскрикнула. Мы бросились бежать, но маяк не хотел нас отпускать. Мы бежали по узкой скалистой тропе. За нами сквозь разрушенный маяк гналась не вода и не Виктор. За нами гналась тишина и голод. Добравшись до берега, мы обнаружили, что лодка, на которой мы приплыли, была разбита о скалы. Насмешка судьбы. Мы были заперты. Мы сидели на скалах, слушая, как ветер свистит в руинах маяка, и ждали. Нина, обхватив меня за плечи, тихо сказала: «Свет! Он был ловушкой! Она питалась светом, чтобы остановить тьму, а теперь мы — новое топливо!» В этот момент прямо из-под воды раздался тот самый ритм. Он был уже не стуком, он был сердцебиением, глубоким, тяжелым, идущим из самой земли. Я понял. Маяк был разрушен, свет погас, но сущность не была побеждена. Она выбралась, она освободилась, и теперь ей не нужен был свет-приманка. Ей нужна была чистая, живая энергия. Нас нашли через неделю. Нина и я сидели на скалах, без движения, с пустыми, безумными глазами. Мы были живы, но наш разум был пуст. Я знаю, что произошло. Сущность не убила нас. Она поглотила нас. Наша энергия, наш страх, наш разум — все это стало ее пищей. И теперь мы, как Андрей, как Виктор, как те ученые 50 лет назад, стали частью ее голоса. Я до сих пор сижу здесь. Я не могу говорить, но я слышу, как ветер свистит в руинах, и я слышу тот самый ритм. Тук, тук. Он стучит, зовя новых смотрителей, зовя новых жертв к свету скорбящей башни. Но пока он не пришел за тобой, у тебя есть время. Если тебе понравилась эта история, поставь лайк и напиши в комментариях, какой из смотрителей сошел с ума первым, Андрей или Виктор. Подпишись на канал, чтобы не пропустить другие страшные и необъяснимые тайны.